Всем привет! Расскажу вам про двухмассовый маховик на Volkswagen Jetta 6, но они также используются на Skoda Octavia, на Audi A3, A4. В данный момент сейчас маховики везде используются. В общем, столкнулся с такой проблемой. Если вот послушайте сейчас, может быть, надеюсь, слышно. Вот. Стук такой. Тук-тук-тук-тук. Вот этот стук, изначально думал, что с двигателем что-то не так или еще что. Оказывается, это маховик. Пробег вы видите какой на автомобиле. В общем, ситуация в следующем. Там, в общем, высыхает смазка на пружинах, и он начинает стучать. Там, в общем, я не могу вам объяснить более подробно. Если вот сейчас смотрите, то бишь, если у вас такая же ерунда, то бишь готовьтесь к замене маховика. Но это в районе там 15-20 тысяч, 15 пускай. И сцепление примерно 12 тысяч. Сцепление можно, конечно, не менять, но лучше его сразу заменить, чтобы больше не лазить. Да, поясняю. Вот как вы выясните, маховик ли у вас стучит или что-то другое. Нажимаете педаль сцепления, и если вы слышите, то сейчас все пропало. Сцепление отпускаете, и обратно появились звуки. Вот. Есть аналоги обычного маховика, то бишь не двухмассовый маховик, а есть обычный маховик. Но смысла в этом нету. Это не такое дорогое удовольствие. К примеру, если там я сталкивался с Nissan, на Nissan двухмассовый маховик стоил 28 тысяч. Это Nissan Qashqai последней генерации. А здесь, в принципе, на 200 тысяч пробега, я считаю, что можно себе, грубо говоря, жизнь облегчить, потратив образно в районе 30 тысяч. Вот, с этим вы ничего не сделаете, то бишь, смотрите, если звук такой постепенный, прогревается, понятно, звук теряется, пропадает, потому что уже двигатель разгорелся, там пружинки начали спокойно ходить на этом двухмассовом маховике, а так, то бишь, печаль, конечно. Что еще вам хочу сказать, там вот я смотрел, там тоже в основном рекомендуют ставить фирму Sage. Я бы не горячился с таким, все-таки там есть там два варианта развития событий, или Sage, или